Я э, в свое время, чтобы почувствовать именно э, э, дух наших побратимов, которые находятся на самой главной площади Украины, площади независимости, я каждую неделю в боевые времена я находился на передовой. Из 22 на 23. -е. И сейчас, 19, и только вчера приехал с Киева, я видел весь ужас э, того, что творится. Более 100 человек на сегодняшний день убиты. Причем убиты, вы выплывены. И я вам скажу о том, что мне вчера э, случайно пришлось пообщаться с одним сторонником этого это 100, Майдан. Я случайно увидел у них повязку, вместо носового платка вытащили. Это представители э, наших афганских организаций, которые находились на, э, э, эти как, на, на лестнице администрации. Э, я хочу сказать о том, что Бог каждый понесет свой удар. Но Николай Скорый который в свое время разжег здесь войну, противостояние, межнациональную рост здесь и особенности пострадали работодатели предприниматели, когда они, такие как Довиченко и другие, заявили, что сюда едут тысячи боевиков, как бы западенцы, бандеровцы, и объявили, что будут просматривать номера машин для того, чтобы остановить. Перестали ехать на базары автовики. Контейнера закрыты, стоят... Почина нету, поэтому работодатели свое слово, предприниматели скажут. И я бы сейчас Просто сказал по-человечески, что Николай Скорый, начальник УВД области, прокурор области, председатель областного совета должны подать в и покаяться перед гражданами города Одессы и области за то, что они не преследуют бандитизм, который разрушил горы. По городу бегают неизвестные лица, спортсмены, которые неизвестно откуда эти спортсмены появились. В белой акации живут более 100 человек с Донецка, э, э, какие-то спортсмены. Те люди, которые пару дней назад били наших мирных жителей, журналистов, побили возле облгос администрации, я э, также э, предлагаю всем тем, кто видел, кто имеет видео, фото тех милиционеров, тех полковников, те ту милицию, которые стояли и усмехались, будем привлекать к уголовной ответственности. Я бы хотел сказать о том, что сейчас хотят, хотят скинуть, и губернатор заявляет о гражданской войне. Нет гражданской войны. Есть просто вышел народ против борьбы с коррупцией, с произволом, который творится в судах, с произволом, который творится в районных государственных администрациях, с произволом, который творится на таможне творится с тем, какие поборы и взятки они требуют предпринимателей. Я хотел бы обратиться к предпринимателям, работодателям, перестать кормить их, перестать давать рестораны и кафе, которых наклонил председатель государственной администрации. И я знаю, что хотел бы обратиться к Геннадию Труханову. Я знаю прекрасно, что их привезли на 168 маршруте. Это с поселка Котовского. И назад увезли в поселок Котовского. Прекрати привлекать тех спортсменов к борцу, которые натурально против народа. И обращаюсь к председателю федерации бокса, борьбы, тайландского бокса и других федераций единоборств, которые предоставляют своих спортсменов для борьбы. И кто-то хочет сказать, что не применяются э, боевые гранаты. Вот которые я привез, видите, это были запущены, когда дал министр обороны приказ выдать, бои. вот вам кольца от РДГ, которые бросали в наших э, борцов за свободу Украины, вот это чеки, которые я нашел на той стороне, вот смотрите, чем они бросают это вам это вам не резиновые пули, это не резиновые, это боевые. И вот наша, которая, медсестра, которая была ранена, вот я вам покажу, вот которую спасли, слава Богу, что ее спасли в шею, была она, и вот второй снимок, это вот убит, видите, шею вытаскивают. Главное, все ранения в шею, в голову, в легкие в сердце. Вот вам боевой 12-го калибра нарисован медведь. Вот здесь как раз вытаскиваем именно латунную, латунную пулю, латунную, которая с наконечником вытаскивает именно с шеи вот этого нашего бойца, который помогал именно вот этот сестре вытаскивать с поля, с поля боя. Я хочу вам сказать, не применяют Молотова. Вот вам молотого, пожалуйста. Вот 19-го 19, вот. года. Видите, бойцы Беркута готовят коктейли Молотова. А вот как они с прикрытием солдат-срочников прячутся за спиной 19-летним, бросают, передовой бросают коктейль Молотова и потом быстро убегают. И солдаты попадают под, под, под это. Вот вам боевики, которые мне удалось снять, идет с, с боевого это. Три человека. Один прикрывает, второй именно пожарным. пожарном. И вот, вот такие вот боевики. Стреляют э, у наших наших солдат именно э, вот этими боевыми патронами. Вот боевая, скажу вам. Э, вот вам скажу позиция, которая была на 19, 19 го еще вот наши, э, э, я скажу, граждане Украины, борцы за свободу, когда их оттеснили до, э, до, до майдана. Поэтому я хочу сказать и предупредить Господь, на 23 число господа Давиченко, Барда, Качу, Лайфор обещает провести марш против Майдана. Поэтому я обращаюсь еще к действующему прокурору области, действующему начальнику ОВД области и председателю СБУ Одесской области привлечь к уголовной ответственности руководителя молодежного единства, который призывает братской убийственной войны и настраивает все эти силы, которые направлены против граждан, к ответственности. Если они не будут привлечены, я думаю, что здравый смысл и те граждане города Одессы, которые есть, и те представители УВД и СБУ и прокуратуры найдут силы, и мы, граждане, все-таки предоставим, придем к